Николай Михайлович Карамзин, стихотворение «Осень». Веют осенние ветры в мрачной дубраве, с шумом на землю валятся желтые листья. Поле и сад опустели, сетуют холмы. Пение в рощах умолкло, скрылись птички. Поздние гуси станицей к югу стремятся, плавным полетом несяся в горных пределах. Вьются седые туманы в тихой долине, с дымом в деревне мешаясь, к небу восходят. Странник, стоящий на холме, взором унылым, смотрит на бледную осень, томно вздыхая. Странник печальный, утешься, вянет природа. Только на малое время все оживится. Все обновится весною с гордой улыбкой. Снова природа восстанет в брачной одежде. Смертный, ах, вянет навеки. Старец весною чувствует хладную зиму ветхие жизни.